Всем приветик или добрый день. Kia Ceed M5, коробка механика, запчасти все пришли. Я получил, теперь на сборке готов. Вот. Здесь посторонний звук при движении, как бы шумел и гудел. Так, запчасти все пришли. Ну что же, ребята, я тогда начинаю сборку. Вот как-то так. Так что давайте пожелайте мне удачи. Спасибо вам.